Итак, начинаем вторую часть видео. Здесь я вам покажу и расскажу, как разобрать, точнее поднять материнскую плату ноутбука Packard Bell, как снять систему охлаждения, как ее почистить и как заменить термопасту. Начнем мы с того, что снимем, точнее отсоединим все коннекторы и шлейфы с материнской платы. Здесь у нас коннектор динамика, левый канал, правый канал, микрофон, так, микрофон соединили. Далее нам нужно вытащить вот эти вот Wi-Fi антенки, точнее проводки вот эти вот, черный и светлый. Мы их достаем. Теперь отсоединяем шлейф, который идет на вот эти дальние правые USB порты. Этот шлейф у нас вот здесь находится. По бокам такие серые ушки. Оттаскиваем в сторону шлейфа и все, и он вытаскивается у нас. Чтобы снять нам материнскую плату, нам нужно сделать следующее. Нам нужно открутить все винты, которые крепят ее к днищу ноутбука. Все эти винты указаны здесь с маркировкой М2,5. М2,5 и стрелочка. Откручиваем. Я так думаю, вот здесь один или два их должно быть. Чтобы проверить, сколько их, это нужно немножко поднять материнскую плату и посмотреть, в каких местах она держится. Лично я вижу только еще второй, вот тут, который. Так, далее. Пробуем ее поднять. Ну вот, поднимается. Поднимается уже хорошо. Единственное, что мы забыли отсоединить коннектор шлейфа матрицы. Отсоединяем его. У нас тут должен просто выдвигаться. Так, вот мы его отсоединили. Еще там снизу у нас есть коннектор, который ведет к разъему питания. Он тоже нам сейчас не даст материнскую плату вытащить. Ну, как я и говорил, он держит. Вот вы видите, да, черненький такой, черный провод. А тут внутри белый коннектор такой. Его обязательно нужно соединить, потому что без него ну никак не получится ее разобрать. Отсоединяем все. Материнская плата у нас отдельно, днище у нас отдельно. Вот оно, днище. Убираем эту часть ноутбука. Она нам сейчас не нужна. Нас интересует больше материнская плата и ее охлаждение. Охлаждение здесь сделано вот так, с двумя трубками. Один радиатор идет на процессор, второй идет на видюху. Северный мост охлаждается за счет вот этой вот крышки, где клавиатура находится. И все. Вот такие вот дела.
Дальше откручиваем мы, короче, сейчас этот все систему охлаждения. Нам нужно снять ее для того, чтобы заменить термопасту. Так. Угу. Помимо вот этих 6 болтов, нам нужно открутить еще 3, которые держат сам кулер. Кулер отдельно прикручивается к материнской плате. Там есть крепление у него. Теперь можно снимать. Забыл коннектор отсоединить, который идет к кулеру. Так, что мы тут видим? Ну что мы видим? Ноутбук, в принципе, свежий. Особо не перегревался. Но термопасты тут набухали вообще, не жалея. Я считаю, что ее столько не должно быть. Жалеть тоже не надо, но не столько, что вот смотрите. Это заводская термопаста. И такие пятна просто. Это капец какой-то. Ну вот на чипе, смотрите. Вот это видеочип. Смотрите, что творится на нем. И вот процессор. Уделанный весь вообще. Так быть не должно. Берем обычную туалетную бумагу и начинаем вытирать все это дело. Некоторые снимают процессор, а потом вытирают. Ну, я не сторонник этого, потому что процессоры бывают разные. У каких-то вместо... Вы, наверное, знаете, как процессор устроен снизу. Снизу у него контакты находятся. Так вот, эти контакты могут быть выполнены в виде ножек или в виде таких контактных площадочек маленьких. Контактные площадки в основном используются у интеловских процессоров. Вот ножки, это AMD любят делать такую хрень, по-другому не назвать. Конечно же, контактные площадки намного удобнее. Так, ну вот мы почистили. Можно взять еще щетку и почистить вокруг кристалла. Тут образовался такой налет. Можно его тоже очистить. Потому что кристалл должен быть со всех сторон чистый и ничем не загроможден, чтобы воздух, который гоняет кулер в ноутбуке внутри, чтобы этот воздух его обдувал и охлаждал. А эта термопаста, когда ее куча тут лежит, она просто не дает воздуху пройти туда, и все. Система охлаждения, конечно, справляется как может, но все она отвести тепло не может. Так что следите за этим. Меру надо знать. Так, материнскую плату мы пока убираем. Займемся сейчас кулером и радиатором. Вытираем всю эту хрень заводскую. Чуть намазали.
Все позасыхало уже. Так, значит, мы теперь должны разобрать сам кулер. Берем маленькую крестовую отвертку и откручиваем 4 винтика, которые держат железную такую крышку, под которой находится крыльчатка самого кулера. Откручиваем эти 4 винтика и снимаем эту крышечку. Пытаемся, точнее, поднять ее. Так, что мы видим? Ну, в принципе, не все так плохо, как я думал. Смотрите сами. Не хочет у меня камера фокусироваться сегодня. Вот крыльчатка, пыли на ней практически нет. Вот вам радиатор сверху, видите? Решетки просвечиваются. Ну, сбоку чуть-чуть натянуло. Но это не беда. Сейчас мы все поправим. Ничего тут быть не должно вообще. Все отверстия должны быть чистые. Только тогда сможет спокойно воздух вылетать. И все. Чем быстрее воздух будет выходить из ноутбука, тем эффективнее будет охлаждение ноутбука. Следите за системой охлаждения, да. Это как бы защита своеобразная для процессора и всего другого железа там. Постоянно у людей горят серверные мосты или видюхи, реже процессоры. Все потому, что люди не следят за чистотой внутри ноутбука. Сверху тряпочкой протрут, а внутри-то кто знает сколько там всего. Поэтому ради профилактики хотя бы раз в полгода его разбирайте, дочистите. У него один единственный кулер, вот такой маленький, которому засраться надо, ну, не знаю, очень быстро. И все, конечно же, все зависит от условий, в которых использовался ноутбук. Многие девушки любят брать свои ноутбуки на кухню и что-нибудь там готовить, и там рецепты читать. А там и мука, и всякая манка там, и все такое. Хорошо, если не зальют, а просто попадет что-нибудь туда внутрь. То бывает и заливает. Мне уже не один ноутбук переносили залитый молоком, пивом, кофе, чаем, соком. Всякое бывает. Термопасту нанесли, полбами растянули, чтобы она всю площадь кристалла занимала. А разровнять ее уже разровняет сам радиатор, потому что мы его, когда будем прикручивать по диагонали, он будет равномерно придавливать ее к кристаллу. И от безысходности термопаста уже сама повлазит и разложится там как ей нужно. Так что не парьтесь по этому поводу. Видел, что некоторые товарищи берут там что-то, разглаживают ее. Ну а зачем? Она сама ляжет так, как ей нужно. Не надо разглаживать ничего. Я так считаю.
По крайней мере, у меня проблем с этим не было вообще никогда. Ни разу мне ничего не перегревалось. Есть, конечно, некоторые экземпляры, которым уже и термопаста не помогает, и охлаждение, и там я не знаю, что надо. Но это, как правило, старые ноутбуки, которые свое уже отжили. Ладно, на этом закончим. Начнем собирать дальше. Так, мы, значит, термопасту нанесли. Берем систему охлаждения и устанавливаем его обратно. Сразу можно подключить коннектор, который у нас питает кулер, чтобы потом не забыли. Далее берем вот эти 3 винтика, которыми крепился кулер к материнской плате, и вот так вот нажимаем по-быстрому его. Сильно затягивать не надо, но так, чтобы не болталось. Потому что от любого люфта может быть такой шум в ноутбуке, ужас, сами не поверите. Начинаем закручивать по диагонали. 1, 2, 3, 4. Первый теперь до конца закручиваем. Второй до конца. Третий до конца. И четвертый до конца. Осталось у нас 2 винта. Так. Затягиваем последний теплоотвод, который идет на видеочип. Все, материнская плата собрана. Теперь нам нужно ее вставить обратно в корпус. Берем корпус и начинаем вставлять ее. Собираем в обратном порядке. Коннектор питания. Так, значит, коннектор питания у нас. Питание подключили. Все шлейфы достаем из-под платы, чтобы она у нас их не прижала под низом. Все, всякое бывает. Чтобы не пришлось потом перебирать опять заново все. Ноутбук можно перевернуть, чтобы все у нас легло на место. Так вот, как-то так. Можно взять и закрутить теперь те 2 винтика, которыми крепилась материнская плата, чтобы она сейчас у нас не ходила из места в место. 1 и 2 со стрелочкой. Теперь можно подключить все шлейфы, которые мы отсоединили. Шлейф матрицы экрана. Подключили. Теперь коннектор у нас левого динамика. Коннектор правого динамика.
коннектор микрофона. Коннектор шлейфа USB-шников правых. Так, значит, все, мы это подключили дело. Теперь мы заводим вот эти проводки, которые у нас идут на Wi-Fi антенну. И все. В принципе. Так, один проводок, второй проводок. Обратно заклеим его этим скотчем монтажным, чтобы у нас провод ровно лежал. Так, ну на этом очистка закончена. Продолжение смотрите в третьей части, там я вам покажу, как собрать этот ноутбук до конца. Итак, начинаем вторую часть видео. Здесь я вам покажу и расскажу, как разобрать, точнее поднять материнскую плату ноутбука Packard Bell, как снять систему охлаждения, как ее почистить и как заменить термопасту. Начнем мы с того, что снимем, точнее отсоединим все коннекторы и шлейфы с материнской платы. Здесь у нас коннектор динамика, левый канал, правый канал, микрофон, так, микрофон соединили. Далее нам нужно вытащить вот эти вот Wi-Fi антенки, точнее проводки вот эти вот, черный и светлый. Мы их достаем. Теперь отсоединяем шлейф, который идет на вот эти дальние правые USB порты. Этот шлейф у нас вот здесь находится. По бокам такие серые ушки. Оттаскиваем в сторону шлейфа и все, и он вытаскивается у нас. Чтобы снять нам материнскую плату, нам нужно сделать следующее. Нам нужно открутить все винты, которые крепят ее к днищу ноутбука. Все эти винты указаны здесь с маркировкой М2,5. М2,5 и стрелочка. Откручиваем. Я так думаю, вот здесь один или два их должно быть. Чтобы проверить, сколько их, это нужно немножко поднять материнскую плату и посмотреть, в каких местах она держится. Лично я вижу только еще второй, вот тут, который. Так, далее.
Пробуем ее поднять. Ну, вроде поднимается. Поднимается уже хорошо. Единственное, что мы забыли отсоединить коннектор шлейфа матрицы. Отсоединяем его. У нас тут должен просто выдвигаться. Так, вот мы его отсоединили. Еще там снизу у нас есть коннектор, который ведет к разъему питания. Он тоже нам сейчас не даст материнскую плату вытащить. Ну, как я и говорил, он держит. Вот вы видите, да, черненький такой, черный провод. А тут внутри белый коннектор такой. Его обязательно нужно соединить, потому что без него ну никак не получится ее разобрать. Отсоединяем все. Материнская плата у нас отдельно, днище у нас отдельно. Вот оно, днище. Убираем эту часть ноутбука. Она нам сейчас не нужна. Нас интересует больше материнская плата и ее охлаждение. Охлаждение здесь сделано вот так, с двумя трубками. Один радиатор идет на процессор, второй идет на видюху. Северный мост охлаждается за счет вот этой вот крышки, где клавиатура находится. И все. Вот такие вот дела. Дальше откручиваем мы, короче, сейчас этот все систему охлаждения. Нам нужно снять ее для того, чтобы заменить термопасту. Так. Угу. Помимо вот этих 6 болтов, нам нужно открутить еще 3, которые держат сам кулер. Кулер отдельно прикручивается к материнской плате. Там есть крепление у него. Теперь можно снимать. Забыл коннектор отсоединить, который идет к кулеру. Так, что мы тут видим? Ну что мы видим? Ноутбук в принципе свежий, особо не перегревался, но термопасты тут набухали вообще, не жалея. Я считаю, что ее столько не должно быть. Жалеть тоже не надо, но не столько, что вот смотрите. Да, заводская термопаста. И такие пятна просто. Это капец какой-то. Ну вот на чипе, смотрите. Вот это видеочип. Смотрите, что творится на нем. И вот процессор. Уделанный весь вообще. Так быть не должно. Берем обычную туалетную бумагу и начинаем вытирать все это дело. Некоторые снимают процессор, а потом вытирают. Ну, я не сторонник этого.
Потому что процессоры бывают разные. У каких-то вместо... Вы, наверное, знаете, как процессор устроен снизу? Снизу у него контакты находятся. Так вот, эти контакты могут быть выполнены в виде ножек или в виде таких контактных площадочек маленьких. Контактные площадки в основном используются у интеловских процессоров. Вот ножки, это AMD любят делать такую хрень, по-другому не назвать. Конечно же, контактные площадки намного удобнее. Так, ну вот мы очистили. Можно взять еще щетку и почистить вокруг кристалла. Тут образовался такой налет. Можно его тоже очистить. Потому что кристалл должен быть со всех сторон чистый и ничем не загроможден. Чтобы воздух, который гоняет кулер в ноутбуке внутри, чтобы этот воздух его обдувал и охлаждал. А эта термопаста, когда ее куча тут лежит, она просто не дает воздуху пройти туда и все.